Добрый день, мои друзья. И здесь я могу вам показать ваши деньги. Я сказал ваши деньги, которые лежат и, скорее всего, стоят в городе Биаррица. Это дом дочери Путина. Путин купил этот дом ворованными деньгами, ворованными у голову Петербурга. Он купил этот дом в 1996 году, когда вообще состояние официально у него не было. И тогда через свою мафию он управил 120 миллионов долларов сырьем за границу, взамен продовольствия, потому что тогда в Петербурге ничем было покушать. И это было 120 миллионов долларов взамен ничего, потому что ничего не вернулось в Петербург, и люди продолжали голодовать. Этими деньгами они купили много недвижимости в Испании, и в том числе это дом. Это было в 1996 году. Это стоимость этого дома, это 4 миллиона евро. Ничего себе. Alors сейчас посмотрим, где он расположен. Потому что это самое роскошное место города Биаррица. Он находится на скалу, прямо напротив океана. Вид уникальный, никто не может закрыть его. Alors, здесь мы видим длинные пляжи. Это равнина Акитена. И там есть песчаные пляжи, которые пускаются с севера на юг. И здесь находятся первые скалы горы Пиренеи. Горы Пиренеи, они находятся между Францией и Испанией. Это как раз то место, где Пиренеи опускаются в океан, и где начинается залив, Бискайский залив. Alors, сегодня там есть туман, мы не видим. Но это, что вы видите перед вами, это Бискайский залив. А дальше Биская и Испания. Внизу, сейчас посмотрим, внизу есть скалы, моря, океан, шум, волны, и там, по легенде, есть пещера. Это пещера Люблених. Якобы говорят, что давно влюбленные пару здесь встретилась. И она, прилив океана, застал их, и там они погибли. Вероятно, это легенда, но Биаррица, как говорят Кремль, в Москве первые слова есть Кремль, в Биаррице первые слова есть пещера влюбленных, chambre d'amour. Как мы видим, забор тройный, и пальмы растут, а здесь хозяины, они летом в основном, летом там дети играют в парке, они кричат на русском языке, и там я не хочу, вероятно, это внуки Путина, но там здесь местные газеты гордятся, что здесь жена и дочь, не говорят о внуках, но жена и дочь, жена бывшая, Людмила, здесь они отдирают. Это их гордость. У вас это скрывают, а здесь они гордым этим. Alors, сейчас потом мы пойдем на вторую сторону, но здесь это дом без имени и даже без номера. Это скрывается. Место расположения, где отдирает дочь и семьи Путина.
Это большой секрет. И даже путеводители этот дом не замечают. Первый хозяин этого дома – это Геннадий Тимченко. Это бандит, через которого Путин отмывал деньги, которые он воровал в Петербурге. Но вы знаете, Геннадий Тимченко, он создал общество Генвор, который торговалось нефтью русскую. И они накупили большие состояния за рубежом. А потом, когда даже Тимченко отказался от российского гражданства, чтобы не платить налог в России. Вот эти патриоты. Но после того, как были санкции против Геннадия Тимченко, он вернулся в Россию и он живет на проспекте Гостепина. Там дворце бывшего Хрущева и сегодня президентский дворце. И этот дом был тогда, в августе 1999 года, здесь с фальшивым паспортом отдирал директор ФСБ Путин. И это было, когда Ельцин был больше не в состоянии руководить страной. И семья Ельцина, Татьяна Дьяченко, Абрамович и так далее, отправили посланником, отправили Березовского, чтобы договориться о наследстве российского трона. И мы видим, что система передачи власти в России, он через заговор, как во время КГБ и Генсека. А здесь они договорились. И это становится гордостью города Бярица. Говорят, Бярицы у нас решился наследство российского трона. Гордится жители Бярица. У нас это решилось. Ну, точно говорят, это недалеко от центра. Но никто не говорит здесь, потому что здесь они должны быть спокойно. Спокойно, потому что город живет за счет олигархов и деньги семьи Путина. Вы знаете историю, нашу последнюю историю. После того, в августе, когда они договорились, бандит Путин, потому что были уголовные преследования против него из-за того, за украдение денег этого дома, он вернулся в Москву. Там Ельцин сказали ему: мой друг сидит, сейчас ты сам хозяин России, и сразу начинали взрывать дома по России. И после недавно этот дом передался от Тимченко Кириллу Шамалову. Но Кирилл Шамалов, вы знаете, это муж, это Газпром. Вообще Путин передал их практически 2 миллиардов активов Газпрома, личную собственность. Все было очень хорошо, подробно показано Борисом Немцовым. Но зато, конечно, убили его, потому что все эти секреты надо скрывать, и то разрешает их становиться опасностью. И сейчас отдирает здесь дочь Путина. Alors, вкратце я вам рассказал, и пока вы сидите в бараках, пока у вас туалет на дворце, пока у вас вода на улице, на фонтана, и пока вы живете за 20 тысяч или 30 тысяч рублей, здесь они живут за широкую ногу вашими деньгами. Здесь я знаю местные
местные жители. И я встретил одного человека, он устанавливает двери. Я ему сказал, там я работал. Я постановил такие роскошные двери. И они платят только наличными. И это запрещено французским законодательством. И они мне дали такие пакеты наличными, что я сам испугался. Я сразу побегал в банк, чтобы положить их, потому что такие суммы я не смог держать дома. Я стал спать. Сейчас пойдем на другую сторону. Bonjour, monsieur l'ami. Alors, посмотрите, это ваши деньги, хотя вы получите какое-то удовольствие. Но я надеюсь, что этот дом передадим для сиротов российских и для дом отдыха какие-то инвалиды. Вот здесь это почтовый ящик. Никакого номера, никакого имя или фамилии. Они скрываются, потому что им стыдно. Я благодарю вас, что вы посмотрели нашу передачу. Я думаю, что мы будем вести отсюда прямую трансляцию, чтобы следить за событиями в России. Как живут россияне, пока здесь за их деньги отдирают их палачи. Но от имени всех коммерсантов Biarritza, я хочу вас благодарить. Благодарить за ваши бабки, которые здесь ваши олигархи тратят. Спасибо, мои дурашки. Продолжайте поддержать ваши палачей, зато здесь мы живем хорошо. Всего доброго.